колбас является качество резания мяса на волчках, потому что волчки часто уничтожают белок при резке. Там происходит не резание мяса, а его передавливание. Ваня и Проблема начинается с волчка. Поджимаем. Видите, сколько идет? Пошла жила. Жила в дальнейшем варится и используется в ливерной колбасах. Можно еще подтянуть, и тогда будет больше живы идти. Вот мы видим разделенная каждая струйка. фарш режется, белок остается в нормальном состоянии. Изменение температуры фарша максимально входящего и выходящего максимально полградуса.